Значит, дорогие друзья, ВДНХ, ВДНХ, выставка достижений народного хозяйства. Там вход. Снять это монументальное произведение. За по деньги берут, там какой-то дегустация, еще что-то непонятно короче да что? -то. Сегодня жарко. Сейчас где-то 2 часа дня, полутретьего. Народу много. Впереди там ракета. такая кривая штука. Какой красивый фонтан, все фотографируется. Apples Burri Просто снимать, комментировать я затрудняюсь, что это. А, это павильон Украинской СССР. Тут по павильонам для каждой республики бывшего Союза павильон. Получается это павильон Украинской ассоциации. А рядом реставрируется павильон Беларуси. Это дубликат ракеты, на которой Тагарин летал. Нужно покататься на лошадках или на велосипедах.

пруд на ВДНХ. Вы знаете, если мысленно перенестись в времена Советского Союза, особенно, наверное, времена становления социализма до 80-х годов, там 60-е, 50-е, 70-е, то все, что здесь есть на ВДНХ, оно, конечно, выглядело, скорее всего, достаточно монументально. Но на данный момент впечатление особого не производит. Может, кому как? до останкина Останкино. Шутная штука внутри водоема. На солнце довольно таки элегантно светится, в основе колос. Вот создает впечатление старинного здания в смысле короче оно на вид не отремонтированное но с этими как это называется перилами такими симпатичными оно довольно таки мило выглядит Сейчас знаки Советского Союза. Все катаются на чем только можно. На велосипедах, на самокатах, на каких-то электромобилях, на штуках, которые... Ну, стоишь на них, а сам два колеса и все и едет. Веревочный парк. Люди лазят там, Павильон физкультура и спорт. Только он не работает. Такие вот неотремонтированные статуи возле павильона. Конечно, здесь лучше передвигаться на каком-нибудь транспорте, как велосипед или хотя бы самокат какой-то современный Какие улитки большие? Ой, пойдем с модимали. Абиди давай еще я пойдем Геология. Thank <laughs> you. Я хочу сказать, что много павильонов не работает. Вертолет. Достижение. Это как бы центральная часть, наверное, Москвариум. а тут уран, который летал или не летал. В смысле, именно эта модель. Это, что махина громадная, он рабочие сидят наверху. Сколько денег? Еще набрел на что-то старенькое. Павильон лесная промышленность. Но вот это дышит еще сталинизмом. Сегодня день военно-морского флота. Вот фонтан дружбы народов. Там наверху флаг ВМФ России. Ну, рядом товарищи в теняшках, естественно. Купаются. Там дружбы народов.